Я просто есть, и я прекрасна. Потрясающее стихотворение для всех нас. Автор Ирина Серебрякова. Я просто есть, и я прекрасна. Прекрасна в утренней улыбке и в совершенной мной ошибке. Прекрасна в злости и в печали, в конце прекрасна и в начале. Никто, как я, не рассмеется, моей походкой не пройдется, ход мысли мой не повторит, стих за меня не сочинит, а оттиск пальца моего такого нет ни у кого, и глаза радужки такой нет больше в мире ни одной. Я уникальна, несравненна, я есть, живу, и это ценно, и мне доказывать не надо, что я ни в чем не виновата, что пользы много приношу, я просто есть, живу, дышу. В картину целостного мира я свой один мазок вношу, но без него на полотно легло бы белое пятно, цветной мозаики вселенной дыра была бы непременная. Я штрих, песчинка мироздания, но все ж прелестное создание, и потому меня любите, такой как есть, и не судите мои поступки и слова, я есть, я чудо, я жива, ведь кто-то главный точно знает, зачем он звезды зажигает. Вы спросите, а ты звезда? Отвечу без сомнения, да, я даже целая планета. Я есть, живу, прекрасно это, ведь каждый ценен тем, что он такой один на миллион. И здесь успехи не важны, мы перед Богом все равны. Он любит всех своих детей, и без прикрас, и без затей. Я сквозь толпу иду отважно, ее признание мне не важно, и пусть свирепствует молва, я есть, я чудо, я жива. Читать и слушать ежедневно.